Мы приехали в Лужь, народу что-то было вообще очень много. Ну, детишки нас запомнят надолго, мне кажется. Собак, пузыри. Я жил в этом городе 50 лет назад. Я пошел тут в 1 класс, в 7 школу. Жил на улице Жданова, сейчас ее переименовали Шестакова. Ходил в 7 школу. В 1 классе у нас, знаете, какой был класс? 1 Е. И в моем классе было 40 человек. Это значит сколько? 6 классов. По 40 человек, 240 человек. Только первоклассов, представляете? А это дубовая роща. Я помню, тоже ходил сюда, собирал желуди. И потом делал рыцарей, тут таких спичек и желудей. Да. Было время, да, полвека прошло. Раз, одно мгновение и полвека прошло. Маленькие бешеные! А сейчас? Большие бешеные, я готов, вы готовы? Я не взрываю! Директор нашего цирка Эля и фотограф одновременно тоже приехала вместе с нами. Она сделала фотки, обработала и раздала в электронном виде всем. Фотки, конечно, классно у нее получается, она умеет ухватить. Да, кто хотел пускать, мальчик? Очередь за мной! Очередь за мной! За мной очередь здесь! Давай, иди сюда! Иди сюда, иди! Мы дали всем желающим ребятишкам позапускать мыльные пузыри. Это ведь, конечно, так приятно для них, удивительно. Они сами запускают мыльные пузыри. Очередь была, конечно, такая большая, но мы все, вроде всех, мы никого не оставили, всем дали запустить пузыри. Кто какие хотел. Кто-то хотел большие бешеные, кто-то маленькие бешеные хотел запустить. Кто-то самый большой в мире хотел запустить. Но точно они этого не забудут. Это такое чувство, когда ты сам запускаешь. Я даже сам вот иногда забываюсь, когда пускаю вот эти мыльные пузыри. Так это прекрасно. Собачку вам пока представлю. А то все бесплатно покатаю. Как вы думаете, дорогая? Сейчас покатаю. Молодец! Молодец! Ты какой хочешь, дорогая, пусти? Вот это? Давай, это, давай. Так, кто ты какой хочешь? Любой! А ну ладно, сюда не запускал. Раз, два, три.
Молодец. Ты, какой хочешь? Вот так, вот это. Вот, друзья, давайте больше там не занимайте, ладно? Потом у всех еще не самое. У нас большая программа, надо еще кое-что успеть. А то устаете от этого. Ну что, давай. Ты, дорогой, ты что хочешь? Какой ты хочешь? Ваня, вот это, давай, Ты, какой хочешь? Вот это, давай. Молодец. А ты что хочешь? Какой? Мама, это было не Лес. Осторожно, вот там водичка, дорогая. Дорогая, какой хочешь? У нашего проекта есть официальное название, это «Радужный ветер». Красивое название такое, мне нравится. Но у него есть еще неофициальное как бы название. Сейчас я скажу, вы, наверное, засмеетесь. Неофициальное название нашего проекта «Поехавшие». Ну, на самом деле, нас трудно понять, что мы ездим куда-то далеко, тратим время, деньги, да. Это все-таки условия такие. Но нам нравится, как-то мы подзаряжаемся от этого, получаем удовольствие. И Кирилл хором поет. Ну реально, собаки хором успевают. Говорит, ты мне что-то на трубу пускай. Ну стои, Сейчас давайте что, собачки покажем? Собачки покажем. Потом собаки у нас начинают показывать представление. Рада у нас поет под музыку. Как я флейту беру в руки, начинаю играть, она всегда подходит и поет.
показывает команды, все, ну, выполняют команды, все сидеть, лежать, голос, дай лапу, они все показывают такие команды. Марли ложится, и все ложатся вместе с ними, обнимают, потому что у него, ну, у всех самоедов такая привычка замирать. Ну, это у всех самоедов, потому что их использовали как подушки. Барин танцует, барин обнимается за всеми. Обнимающаяся собака. Всем мы делали волшебный огонь на руке. На руке мы зажигаем огонь, это и очень эффектно выглядит. А Эля успевает делать фотографии. И очень эмоционально получаются лица, и когда у тебя на руке огонь, вообще классная фотография получается. Мы всем сделали этот огонь, всем желающим, мы никого не пропустили. А еще взрослых мы пропускали без очереди. А взрослые без очереди, мы говорили. Так смешно, да? Мы раздаем вкусняшки детишкам, чтобы они сами кормили собак. Это ведь хорошо, да? Вот они вот берут и сами подходят, собакам дают. Наши собаки точно никогда не укусят, они очень аккуратно берут эти вкусняшки. Ну, а кто боится, обычно бросает. Одной штучки давайте собаки капли. Мама! Так, ну что, давайте продолжим. Больше всего любит собаки. Так. Пузыри будут сейчас. По многочисленным заявкам. Сейчас будут пузыри. Пузыри будут. Большие песни. Я не буду высылить. Я пока запускаю прям. Я готов. Вы готовы? Я не знаю.
жеребец. Да? Вот так? Да? Быстро собралась, наоборот, как улетела. Подъезжаю сюда. Вот туда, да, вот приехала, смотри. Вот, мы так сразу здесь. Эля провела всем желающим фотосессии с собаками. Потом мы самых маленьких детишек покатали на гравицапе. И даже запрягли Марли. Марли давно мы не запрягали. Но он так хочет катать всегда детей. И хоть у него ножка больная, но он молодец. Он нас прямо откатал конкретно так. Конкретно молодец. 10 лет ведь катал детей. 10 лет катал детей. Сколько подарил Марли радости детишкам, да? Вообще. Василиса, ты-то что бегаешь?
друг за друга, вы станьте в очередь, ребята. Алия. Спасибо большое. Самый большой в мире! Большие бешеные, я готов, вы готовы? Я не верю! Давайте пошли, встанем, друзья. Марья. Марья, дай лапу. Вот. Они, знаете что? Они очень верные. Их заводят по 2-3 штуки. Почему? Потому что они от тоски могут умереть. Потому что они ждут хозяина на работе. И вот они могут умереть от тоски, поэтому по 2-3 заводят. Они очень слушаются хозяина. Вот я сейчас такое сделаю, что другая собака не позволит сделать. Раз взялся. Видите, она боится, но она все равно это самое, вот дрожит, но она все равно не верит. Насилие этих собак используют как подружки. Сейчас я... Да, как подружки. А можно я туда пройду сейчас? И верным способом. Можно я? А, да. Молодец, все, откатываемся. Можно я потом? Можно я? Давай, дорогой. Вальс. Ну, короче, так, ну, давайте похлопаем. А еще Борис, знаете, что умеет делать? Он, наверное, единственная собака. Мариса. Что? Давай, иди сюда. Привет, дорогая, привет. Привет, что? Привет. Давай, привет. Привет. Кого не обнимаю? Привет, давай. Ой, привет, дорогая, привет. Пойдем обниматься. Ой, они обнялись. Это самоед. 32 метра самый длинный был. В Новой Зеландии установили 25 метров. Сейчас давайте самый длинный сделаем. Мия, может, ко мне пойдешь, Миюш? Мия. Собаками. Точно? Фотографируешься? 1-0 в вашу пользу. А вот это?
Вторая. Так. А вот это? Ложка снег мешает, да? Ложка снег мешает. А точно, Наташа, молодец, смотри. Ничего себе, вы какие покойные-то. Ну-ка, вот это вот. Сегодня съемочка? Нет. Это Людвиг ван Бетховен «Ода к радости». Название. А еще гимн Европы. Продуцент! 3-2, думаете, выиграете меня сразу, да? Нет, а вот это вот. Басамуча, вы 4-й человек, фотографируетесь. Ну что, пойдемте фотографироваться, да? Мы второй раз приехали в Волжск. Первый раз мы сделали праздник детишкам в Дружбинском парке в Сосновой роще, а теперь вот в Дубовой роще. И я хотел сюда приехать давно. Это, понимаете, хотел отдать дань памяти своему детству, своим друзьям, которые меня окружали, классному руководителю. Ну, вот таким образом. И в этот раз я почувствовал, что Создатель услышал меня, принял мою благодарность. Он потрепал меня по волосам, положил руку на плечо, улыбнулся. Он сказал мне молодец. И я со спокойной душой я уехал из Волжска. Вот так вот.